Планета Корибан, древняя гробница лордов-ситхов, всегда была местом, где темная сторона силы ощущалась физически, как тяжелая удушливая вуаль. Но в этот день, 19-й год правления Галактической империи, археологическая экспедиция под командованием адмирала имперского флота Конана Мотти столкнулась с чем-то, что не поддавалось классификации в архивах храма джедаев или ситхских галакронах. Раскопки в долине темных лордов велись с целью найти древнее супероружие по личному приказу императора Палпатина, который чувствовал возмущение в силе, исходящее из неизведанных регионов. Однако то, что они пробудили, не было технологией. В центральной камере гробницы Дарт Бейна, среди черных обелисков, исписанных рунами, которые дроиды-переводчики называли непереводимым диалектом безумия, был найден артефакт. Не световой меч и не кристалл, а простой, грубый каменный пьедестал с 9 углублениями. Когда главный археолог, движимый неестественным любопытством, поместил найденные рядом кольца в пазы, воздух в гробнице мгновенно остыл до температуры абсолютного нуля. Датчики штурмовиков забились в панике, регистрируя не радиацию, а полное отсутствие какой-либо энергии. Реальность треснула. Звук, похожий на разрываемый пергамент, пронзил уши всех присутствующих, и из пустоты, из пространства между измерениями, где нет силы, шагнули 9 фигур. Они были облачены в черные балахоны, истрепанные ветрами времени, под которыми не угадывалось тел. Адмирал Мотти, человек прагматичный и верящий только в мощь звезды смерти, усмехнулся, увидев аборигенов с мечами. «Уничтожить их», — скомандовал он взводу штурмовиков смерти. Вспышки красных бластеров осветили гробницу, сотни зарядов плазмы, способных пробить броню легкого танка, ударили в фигуры и прошли насквозь. Плазма не наносила вреда пустоте, она просто рассеивалась, поглощаемая их сущностью. Фигуры не замедлили шаг. Та, что шла впереди, высокая в железной короне, парящей над невидимой головой, издала звук. Это был не крик, а физический удар ужасом. Вибрация, называемая в другом мире черным дыханием, ударила по ментальным щитам имперцев. Штурмовики, элита флота, прошедшие психокондиционирование, начали падать на колени, срывая с себя шлемы. Их лица были искажены гримасами первобытного страха. Они видели не врагов, а свои самые худшие кошмары. Мотти попытался выхватить бластер, но его рука онемела. Король-чародей Ангмара подошел к нему. Невидимая рука в латной перчатке схватила адмирала за горло и подняла над землей. «Твоя звезда — лишь игрушка». Голос призрака звучал не в ушах, а прямо в мозжечке, как скрежет ржавого металла. «Нам нужны твои корабли, звездный капитан. Нам нужен путь к глазу». Через час звездный разрушитель типа «Имперский И» под названием «Левиафан», висящий на орбите Корибана, перестал отвечать на позывные командования. Но он не был уничтожен. Он изменился. Его безупречно белая обшивка из дюрастали начала темнеть, покрываясь странной коррозией, похожей на черную плесень. Огни двигателей сменили цвет с ярко-голубого на болезненно-зеленый, призрачный оттенок. Внутри корабля царил ад. 9 назгулов не нуждались в знании навигационных компьютеров. Они использовали магию порабощения воли. Капитанский мостик был заполнен офицерами, чьи глаза были абсолютно черными, лишенными зрачков. Они выполняли приказы не голосом, а повинуясь безмолвному зову своих новых господ. Король-чародей стоял на капитанском мостике, глядя на звезды через обзорный экран. Он чувствовал миллиарды жизней в этой галактике, миллиарды рабов. И он чувствовал присутствие кого-то сильного, сидящего в центре паутины на планете-городе. «Саурон был бы доволен этим урожаем», – прошептал Хамул, второй из 9, стоя рядом с ним. «Здесь нет света Эаренделя», – ответил король-чародей. «Здесь есть лишь другая тьма, но она высокомерна. Она опирается на машины и ложную религию. Мы покажем им истинный лик страха». Левиафан совершил прыжок в гиперпространство, но это был необычный прыжок. Корабль прошел не через гипертуннель, а через слой тени, сокращая путь так, как это невозможно по законам астрофизики. Они вышли из прыжка в системе Корусант, сердце Империи, всего через несколько минут. Системы планетарной обороны взвыли сиренами,
Десятки других разрушителей развернулись, наводя турболазеры на нарушителя. «Неопознанный корабль, назовите себя или будете уничтожены!» — гремело в эфире. Король-чародей лишь поднял руку. С мостика Левиафана вырвалась волна псионической энергии. Это был не силовой толчок. Это был крик Назгула, усиленный через системы связи корабля. Этот звук транслировался на всех частотах. По всей планете, от нижних уровней до пентхаусов, люди и инородцы замерли. Холод сковал их сердца. Пилоты истребителей ТАИ потеряли управление, врезаясь друг в друга. Операторы турболазеров на защитных платформах падали в обморок. В императорском дворце Дарт Сидиус, император Палпатин, сидел на своем троне. Он почувствовал это. Это было не возмущение в силе, это была рана. Словно кто-то вылил кислоту на живую ткань Вселенной. Он, мастер манипуляции страхом, впервые почувствовал страх, который не исходил от него самого. «Вейдер!» – прохрипел он. Лорд Вейдер уже был в тронном зале. Его дыхание было тяжелым, но ровным. «Я чувствую их, учитель. Они холодные, в них нет силы, они пустые». «Это не джедаи». Палпатин встал, его глаза горели желтым огнем. «Это гости извне. Они хотят забрать то, что принадлежит мне. Уничтожь их. Покажи им, что значит мощь темной стороны». Вейдер поклонился и направился к своему личному перехватчику. Он чувствовал вызов. Всю жизнь он искал достойного противника после смерти Кеноби. Вейдер высадился в ангаре Левиафана с отрядом Пету 101-го легиона. Ангар был темен и пуст. Лишь аварийное освещение мигало, создавая зловещие тени. Воздух был спертым, пахло гнилью и озоном. «Проверить периметр!» – скомандовал клон-командер. Солдаты двинулись вперед, но их шаги звучали слишком громко в этой могильной тишине. Внезапно из теней вышли фигуры. Это были штурмовики экипажа Левиафана, но они двигались неестественно, дерганно. Их броня была разбита, сквозь трещины виднелась серая мертвая плоть. Некромантия. Назгулы не просто убивали, они поднимали мертвых, используя темную магию Мордора, которая здесь, в галактике полной смерти, нашла благодатную почву. «Огонь!» — крикнул командир. Бластеры запели, скашивая зомби-штурмовиков, но те продолжали идти, даже потеряв конечности. Вейдер активировал свой алый световой меч. Он шагнул вперед, и лезвие начало свой смертельный танец. Он рубил мертвецов, и там, где проходил меч, плоть прижигалась, не давая магии восстановить тело. Но настоящая угроза была впереди. Двери на мостик с шипением открылись. Там ждали 9. Они стояли полукругом, и их аура давила на плечи Вейдера, пытаясь согнуть его. Вейдер, чья воля была выкована в страданиях, устоял. Он использовал силу, чтобы создать вокруг себя кокон, отталкивающий их ментальное давление. «Вы ошиблись галактикой», – пробасил он, и его голос, профильтрованный вакодером, звучал как приговор. «Мы чувствуем в тебе боль, падший рыцарь», – прошипел король-чародей, вынимая свой маргульский клинок. «Ты ищешь силы, чтобы обмануть смерть, но мы и есть смерть». Вейдер не стал тратить время на разговоры. Он метнул световой меч, управляя им силой. Вращающийся клинок прошел сквозь 3 назгулов. Их балахоны загорелись, и они издали вопль боли. Световой меч, создание чистой энергии и кристаллов Кайбер, обладал связью с жизнью, которая была анафемой для призраков. Они могли игнорировать плазму бластеров, но концентрированная энергия силы обжигала их сущность. Однако, когда меч вернулся в руку Вейдера, разрубленные балахоны начали срастаться. Тени сгустились, восстанавливая форму призраков. «Тебе не убить нас оружием живых», — рассмеялся Хамул. 9 атаковали одновременно. Они двигались с неестественной скоростью, скользя по полу как дым. Вейдер парировал удары. Когда его световой меч сталкивался с маргульскими клинками, происходило нечто странное. Вместо искр сыпались осколки льда и тьмы. Вейдер почувствовал, как холод ползет по рукояти его меча, пытаясь заморозить кибернетические руки. Каждый удар назгулов высасывал его физические силы. Но Вейдер был не просто воином. Он был избранным. Он зарычал, черпая силу в своей ярости и боли. Он ударил силовой волной такой мощи, что обшивка корабля затрещала. 5 назгулов отбросило назад, впечатав в стены. Но король-чародей устоял. Он поднял булаву и ударил в ответ. Не физически, а магически.
Он произнес слова на черном наречии – заклинание разрушения. Кибернетическая система жизнеобеспечения Вейдера дала сбой. Дыхание лорда ситхов прервалось. Индикаторы на его груди замигали красным. Вейдер упал на одно колено, хватаясь за горло. Он задыхался. Магия Назгула атаковала не его тело, а технологии, которые поддерживали в нем жизнь. «Ты раб машины», – прошептал король-чародей, занося клинок для финального удара. «Твоя душа скована железом, как и наша. Присоединяйся к нам. Саурон даст тебе новое тело, тело вечное, не нуждающееся в дыхании». В этот момент Вейдер понял, он не может победить их здесь, в замкнутом пространстве, где они контролируют саму атмосферу ужаса. Ему нужно было тактическое преимущество, ему нужно было вывести их на свет. Вейдер собрал остатки воли и использовал силу, чтобы обрушить потолок мостика прямо на 9. Тонны дюрастали и кабелей рухнули вниз, погребая призраков под завалами. Это не убило бы их, но это дало ему время. Вейдер, хрипя, пробил световым мечом дыру в обзорном окне мостика. Вакуум космоса с ревом ворвался внутрь. Обычного человека это убило бы мгновенно, но Вейдер мог выживать в вакууме короткое время благодаря костюму, если он работал, и силе. Его вытянуло наружу, в холодную пустоту космоса, где его уже ждал подлетевший на дистанционном управлении личный истребитель. Оказавшись в кабине и подключив резервные системы жизнеобеспечения, Вейдер сделал глубокий вдох. Он проиграл битву, но он получил информацию. Эти существа были уязвимы к силе, но только в ее чистейшем проявлении. И они питались технологиями, разрушая их. Тем временем на Корусанте начался хаос. Левиафан, теперь полностью под контролем Назгулов, начал транслировать сигнал. Это был не голос, это был образ. Образ Барад-дура, ока Саурона, наложенный на голографические экраны по всей планете. Назгулы не собирались захватывать здание штурмом. Они собирались сломить дух галактики. В нижних уровнях города, где царила преступность и нищета, влияние колец начало проявляться быстрее всего. Банды начали резать друг друга в безумном припадке ярости. Граждане сходили с ума от кошмаров наяву. Палпатин, наблюдая за горящим городом из окна своего дворца, улыбнулся тонкой змеиной улыбкой. Он увидел в этом не конец своей империи, а возможность. «Сила, которая может подчинять разумы без слов», – прошептал он. «Я должен изучить это, я должен поглотить это». Но он недооценил аппетит бездны. На орбите к Левиафану начали стягиваться другие корабли, но не для атаки. Капитаны этих кораблей, слабые духом, поддались зову колец. Экипажи бунтовали, убивая тех, кто сопротивлялся, и присягая на верность новым повелителям. За несколько часов Назгулы создали свой флот – флот призраков. Корабли империи, гордость флота, превращались в ржавые летящие склепы, ведомые волей короля-чародея. Назгулы знали, что им нужен плацдарм. Не просто корабль, а планета, пропитанная смертью, способная усилить их магию и открыть полноценный портал для Саурона. И в картах навигационного компьютера Левиафана они нашли такую планету. Древнюю, разрушенную супероружием прошлого, мертвую пустошь. Альдераан был пылью, но была другая цель – Мустафар, планета лавы и страданий, место рождения лорда Вейдера. Король-чародей почувствовал резонанс боли, исходящий оттуда. Это было идеальное место для строительства нового Мордора. «Курс на Мустафар», – скомандовал он. Флот призраков развернулся, оставляя Корусант в огне гражданской войны и безумия, и прыгнул в гиперпространство. Вейдер, преследующий их на своем поврежденном истребителе, передал сообщение императору. «Они направляются к моей крепости, учитель. Если они завладеют древним храмом ситхов под моим замком, они смогут призвать что-то, что даже мы не сможем контролировать». Палпатин ответил холодно: «Пусть летят, лорд Вейдер. Мы встретим их там. И мы используем звезду смерти. Если магия не берет их, посмотрим, как они справятся с мощью, способной уничтожать планеты». Но никто не знал, что в трюмах Левиафана Назгулы везли не только оружие. Они нашли на Корибане нечто еще – голокрон, в котором был заключен дух древнего ситха Дарта Нихилуса, пожирателя миров. Король-чародей, используя свои знания некромантии, планировал не просто открыть портал, он планировал слияние.
слияние магии Маргула и голода силы Нихилуса. Если этот ритуал удастся на Мустафаре, Назгулы станут не просто слугами Саурона. Они станут живыми черными дырами, поглощающими звезды. Галактика стояла на пороге тьмы, по сравнению с которой правление Палпатина казалось золотым веком. Мустафар горел, но в этот день реки лавы, обычно сияющие ярко-оранжевым светом, казались тусклыми, словно из недр планеты выкачали весь жар. Левиафан и флот призраков зависли над замком Вейдера, образуя геометрически идеальную пентаграмму в небе. 9 Назгулов спустились в святилище замка, туда, где концентрация темной стороны была настолько велика, что воздух казался густым, как смола. Король-чародей установил голокрон Нихилуса на древний ситхский алтарь. Когда он начал читать заклинание на черном наречии, смешивая его с запретными мантрами ситхов, голокрон открылся. Из него вырвался не свет, а абсолютная пустота, сущность Дарта Нихилуса, голод, способный пожирать миры. Назгулы, будучи призраками, стали идеальными сосудами для этого голода. Их призрачные формы начали раздуваться, заполняясь тьмой, которая была тяжелее нейтронной звезды. Они больше не были просто слугами Саурона. Они становились 9 глотками бездны, готовыми выпить силу из этой галактики. Вейдер приземлился на платформу своего замка. Его истребитель дымился, но лорд Ситхов вышел из кабины с решимостью, от которой дрожали камни. Это был его дом, его проклятие, и он не собирался отдавать его пришельцам. Вейдер чувствовал, как планета кричит. Ритуал Назгулов высасывал жизнь из самой мантии Мустафара. Лава начала застывать, превращаясь в черный обсидиан прямо на глазах. Вейдер активировал свой световой меч, но тут же почувствовал слабость. Кристалл в его мече кровоточил, но теперь он тускнел. Назгулы, усиленные Нихилусом, поглощали энергию вокруг себя. Бластеры, реакторы, даже световые мечи – все теряло мощность в их присутствии. Вейдер понял, что полагаться на технику нельзя. Он закрыл глаза и обратился к тому единственному, что у него осталось – к ненависти. Чистой, незамутненной ненависти к себе, к Оби-Вану, к Палпатину, к этому миру. Эта ненависть была топливом, которое даже Назгулы не могли поглотить, потому что она была бесконечна. В небе над Мустафаром пространство исказилось. Звезда смерти вышла из гиперпрыжка. Ее колоссальная сфера затмила Солнце, отбрасывая тень на всю планету. На мостике боевой станции император Палпатин наблюдал за показаниями сканеров. «Уровень мидихлорианов на поверхности падает до нуля», – доложил испуганный офицер. «Они убивают силу, мой повелитель». Палпатин сжал подлокотники своего трона. Впервые он столкнулся с силой, которую нельзя было манипулировать. Назгулов нельзя было соблазнить властью, потому что они уже владели вечностью. Их нельзя было запугать, потому что они были страхом. «Вейдер там?» – спросил император. «Да, мой повелитель. Он в замке». Палпатин на секунду задумался. Вейдер был его лучшим творением, его учеником. Но империя была важнее. Сама сила была важнее. Если эти существа закончат ритуал, они станут богами смерти. И тогда даже он, Дарт Сидиус, станет лишь пищей. Таркин. Голос императора был холодным, как вакуум. Зарядить суперлазер. Огонь по одной реакторной мощности. Цель – замок Вейдера. Таркин, всегда хладнокровный, на этот раз побледнел. Но повелитель, лорд Вейдер, он выполнит свой долг, отрезал Палпатин. Внизу в тронном зале замка Вейдер ворвался в круг ритуала. 9 Назгулов, теперь окутанные вихрями пустотной энергии, повернулись к нему. Их глаза горели красным светом Нихилуса. «Ты пришел умереть, Энакин Скайуокер», прогрохотал голос короля-чародея, который теперь звучал как хор 1000 мертвых душ. «Энакин мертв!» – прорычал Вейдер. Он не стал атаковать мечом. Он поднял обе руки и использовал силу, чтобы поднять океан лавы, который еще оставался жидким под фундаментом замка. Тонны расплавленного камня пробили пол и обрушились на Назгулов. Это была не просто атака. Вейдер использовал саму планету как оружие. Назгулы зашипели, когда магма коснулась их сущностей. Физическое тепло не могло их убить, но энергия ядра планеты, насыщенная темной стороной, нарушила их концентрацию. Ритуал прервался на долю секунды.
В этот момент Вейдер прыгнул. Он оказался перед королем-чародеем. Тот замахнулся моргульским клинком, но Вейдер перехватил руку призрака своей кибернетической рукой. Металл перчатки начал ржаветь и рассыпаться от прикосновения тьмы, но Вейдер не отпускал. «Ты сказал, что ни один муж не может убить тебя», – прохрипел ситх, его дыхательная маска трещала от напряжения. «Но я не муж. Я – машина. Я – последствия». Вейдер использовал технику, которую он поклялся никогда не применять – перенос силы. Он начал вливать свою собственную жизненную силу, свою ненависть и боль прямо в сущность Назгула. Это был яд для существа пустоты. Назгул, привыкший только брать, не мог справиться с потоком такой концентрированной, живой, горящей ненависти. Король-чародей взвыл, его форма начала дестабилизироваться. И тогда небеса разверзлись. Зеленый луч суперлазера звезды смерти пронзил атмосферу Мустафара. Он ударил точно в вершину замка Вейдера. Удар был такой силы, что кора планеты треснула до самого ядра. Но произошло невероятное. Луч не испарил замок мгновенно. Энергия звезды смерти, колоссальный поток кайбер-плазмы, столкнулся с барьером пустоты, который создали Назгулы. В течение нескольких бесконечных секунд две абсолютные силы боролись. Технология против магии, разрушение материи против пожирания души. В эпицентре этого катаклизма Вейдер, удерживающий короля-чародея, увидел, как зеленый свет поглощает все вокруг. Он знал, что это конец. Но он не чувствовал страха, он чувствовал освобождение. «Все сгорит», – прошептал он. Барьер Назгулов не выдержал, но вместо взрыва произошла имплозия. Смесь энергии звезды смерти, магии Галакрона Нихилуса и жертвы Вейдера создала разрыв в ткани реальности. Это была не черная дыра, а рана в силе. Назгулов, чья привязка к этому миру была разорвана грубой энергией, начала затягивать обратно в пустоту, в то измерение безвременья, откуда они пришли. Но теперь они были заражены голодом Нихилуса. Они кричали, и их крик разрывал ментальную связь всех чувствительных к силе существ в галактике. Тысячи джедаев, скрывавшихся по всей галактике, схватились за головы и упали замертво. Инквизиторы сошли с ума. Сам Палпатин на звезде смерти упал на колени, из его носа и ушей потекла кровь. В последней вспышке света замок Вейдера исчез. Король-чародей, цепляясь за реальность, посмотрел на Вейдера, чья броня плавилась, обнажая обожженную плоть. «Мы еще встретимся, Скайуокер, в аду», – прошипел призрак. «Я уже там», – ответил Вейдер, и ударная волна поглотила их обоих. Мустафар раскололся. Планета превратилась в пояс астероидов из застывающей магмы и камня. Флот призраков, лишившись своих хозяев, просто отключился, превратившись в дрейфующий космический мусор. На мостике звезды смерти воцарилась тишина. Палпатин медленно поднялся. Он был жив, но он чувствовал, что сила изменилась. Она стала тише, тусклее. Назгулы ушли, но они забрали с собой огромную часть жизненной энергии галактики. «Лорд Вейдер погиб?» – спросил Таркин, глядя на облако пыли, где раньше была планета. Палпатин закрыл глаза, пытаясь нащупать знакомое присутствие ученика. Он искал в пустоте. И там, среди холодного пепла разрушенного мира, он почувствовал слабую, но яростную искру. Искру, которая отказывалась гаснуть. Искру, которая теперь была закалена прикосновением потустороннего холода. «Нет», – прошептал Палпатин, и на его лице появилась гримаса, похожая на уважение. «Он жив. Он слишком зол, чтобы умереть». Вейдер дрейфовал в космосе, среди обломков своего замка, заключенный в кокон из силы, который он создал инстинктивно в момент взрыва. Его костюм был уничтожен, его тело было сломано больше, чем когда-либо. Но в его разуме царила тишина. Голоса Назгулов умолкли. Он победил смерть, взглянув ей в лицо и плюнув в него. Имперский шаттл, посланный Палпатином, уже приближался. Чтобы забрать его, Вейдер знал, что его ждет новая броня, новые мучения и новая служба. Но теперь он знал тайну. Есть вещи страшнее Сидиуса. И есть сила, которую Сидиус боится. Вейдер сжал обрубок механической руки. В его ладони, невидимый для глаз, но ощутимый в силе, остался осколок. Осколок короны короля-чародея. Маленький кусочек холодного железа, который пережил взрыв.
Галактика была спасена от Назгулов, но она была отравлена. Тень Мордора легла на Империю. И лорд Вейдер, теперь познавший природу истинной пустоты, стал чем-то большим, чем просто ситх. Он стал стражем врат, тем, кто стоит между галактикой и вечной тьмой. И когда он снова вдохнет через свою маску, этот звук будет напоминать не только машину, но и далекое холодное эхо крика Назгула. Война звезд закончилась. Началась война теней. Лабоу Чуэй.